Скоро Москва узнает, что такое реальная война. Это первые угрозы от Дональда Трампа российской столице. План Путина провалился, потому что США отправляют первые пакеты помощи Украине. Ну и поговорим о том, встретится ли Зеленский с Путиным. Даже предлагают Казахстан. Начинаем проект «Акценты». Меня зовут Александр Преподобный. Встречайте наших гостей. Будет интересно, обещаю. Приветствуем в проекте «Акценты» Ростислава Мурзагулова, политтехнолога, Юрия Рашкина, ведущего YouTube-канала «Рашкин Репорт», общественного деятеля и депутата округа Рок, штат Висконсин. Всем привет. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Ну что, хочу спросить у вас, коллеги, что произошло с Трампом? Вообще, когда он писал свой этот твит о том, что Украина должна вернуть себе свои территории до границ 91 года, о том, что у России будут серьезные проблемы, и скоро москвичи узнают вообще о реальной ситуации в их армии. Что это вообще было? Ростислав, первый появился в эфире. Пожалуйста, тебе слово. Мне как раз интересно было послушать мнение нашего американского коллеги, но я рискну предположить, что это все-таки такое. Но глобально я думаю, что у этого всего есть очень простое объяснение из одного слова, буквально состоящее. Это слово называется демократия, потому что это такая система, когда не может быть руководитель страны таким условным Владимиром Путиным или каким-нибудь Си Цзиньпином, который может все делать так, как его левой ноге заблагорассудится, или так, как он договорился, ну, например, с каким-нибудь соседним автократом или диктатором. В Америке, ну, есть, конечно, поводы для критики, и наш коллега с вами Юрий Рашкин критикует много и Трампа, но, в общем-то, при этом там есть та система, которая сдерживает, на самом деле, всевластие вот американских элитариев. И когда Трампа начинает заносить куда-то в сторону слишком уж тесного взаимодействия с каким-нибудь очередным Путиным, то у него начинается такой артиллерийский огонь по его позициям со стороны и элитариев, и со стороны, соответственно, общества более широких слоев. Ну и поэтому ему приходится поглядывать на рейтинги, поглядывать на социологию и время от времени делать какие-то реверансы, и в том числе в том направлении, ну, которое большинство американского населения и среди демократов, и среди республиканцев считают более правильным. То есть они считают правильным поддерживать хороших парней в мире, а плохих парней не поддерживать. И мы знаем результаты опросов, и даже среди избирателей Трампа, среди тех самых мага-людей, в общем-то, подавляющее большинство, конечно же, на стороне украинцев. И поэтому Трамп, вот, которому уж очень, конечно, хотелось бы поторговать чем-нибудь с Путиным, но вот есть такой механизм, что называется, как в Советском Союзе бы сказали, народного контроля. Или я не прав, Юрий, скажите? Юрий, вам слово. Добавлю только, что вот в Кремле считают, что Трамп просто попал под влияние Зеленского. Это была дословная цитата от Пескова. А что вы думаете? Удалось ли Зеленскому ввести в состояние... Да, удалось ли Зеленскому ввести в состояние гипноза Дональда Трампа, Юрий? Я думаю, что только частично. Я думаю, что все-таки большая часть здесь, к сожалению, не то, что описал Ростислав, хотя мне было бы так приятно, если бы это было действительно правдой, потому что это действительно демократия вещь крутая. Но мне кажется, что здесь я больше виню сломанный эскалатор и сломанный телепромптер. Потому что когда президент вошел в здание ООН, то, значит, когда он встал на эскалатор, эскалатор остановился. И можно сказать, что это... значит, как бы атака со стороны всего мира против президента, потому что тут же на него напали с вопросами. И он, значит, смело пошел вверх по недвигающемуся эскалатору, чтобы убежать от репортеров вместе со своей супругой, что ему и удалось. А другие говорили, что, знаете, если бы Соединенные Штаты давали деньги Организации Объединенных Наций, они зажимали их и делали свою часть, то тогда бы эскалаторы работали. А есть другие, которые говорят, это был человек из команды Трампа, фотограф, который там на что-то нажал, и перестала система, остановилась, потому что опасность как бы для эскалатора, он выше находился, чтобы сфотографировать президента в самый лучший момент. И, возможно, это стало причиной. В любом случае, президент был, я думаю, уже в плохом настроении. Представьте себе ваши здесь, все его на его месте. Ну, вы президент Соединенных Штатов, и вам нужно бежать по недвигающемуся эскалатору с супругой. После этого он стал выступать, и у него сломался телепромптер.
О, знаете, он так привык работать уже без скрипта, как бы он профессионал, комик, которому не нужны как бы talking points. Но это же все-таки оскорбление. И потом, правда, выяснилось, что телепромптеры работали люди из Белого дома. Но все равно Трамп уже сказал, что я в этом ресторане. Они, значит, эскалаторы у них не работают. Телепромптеры у них не работают. Денег хотят. И 20 лет назад не наняли компанию Трампа реставрировать здание. Ну, все. Так что я думаю, Трамп метал молнии и был раздосадован всеми, включая даже до Путина. Даже Путин под раздачу тут попал. Но я думаю, что когда президент придет в себя, то он поймет, что на самом деле, ну что, Россия прекрасна, правильно, Россия дом родной. Он и так выразил поддержку в своем последнем твите, что, мол, Россия, значит, желаю всем удачи. Такое ощущение, что сейчас будет боксерский матч, он садится, ест попкорн и будет наблюдать, как все это происходит. А твит его говорит о том, что он собирается текать, что он, всем удачи, до свидания, каждый из вас способен на победу. Я пошел. Это выглядит как-то слабо для Соединенных Штатов, но в этом смысле, с точки зрения американцев, все выступление Трампа в ООН, в общем-то, было позорным. Давайте сейчас, коллеги, сделаем очень важную вещь. Короткое объявление про сбор. Очень прошу наших зрителей присоединиться, потому что самая главная гарантия наших с вами эфиров и продолжения существования украинского государства – это украинский воин. Давайте поможем им, несмотря на заявления, какие бы ни неслись с главных трибун мира. Итак, подразделение 429-го отдельного полка «Ахиллес», беспилотные системы, суперважные, эффективные, популярный сейчас вид орудия, разыгрывают уникальный российский дрон «Куб», который они сохранили в отличном состоянии, потому что приземлили его системами РЭП, даже не уничтожив. Так вот, система очень простая. Донат от 100 гривен – это один билет, то есть один шанс выиграть этот куб. Донатите 200 гривен – это 2 шанса, 2 билета, 300 – 3 шанса и так далее, и так далее. То есть чем больше задонатите, тем больше шансов получить этот куб в подарок. Пожалуйста, вот QR-код в левой части экрана. Это ссылка на Монобанку. Мы знаем это подразделение лично. Канал уже не раз помогал этим ребятам. Давайте задонатим для того, чтобы беспилотных систем, то есть систем, которые не пускают оккупантов ближе к линии фронта, стало еще больше. Всем спасибо. Продолжаем. Ростислав, вот смотри, какая история. На самом деле европейцы уже отреагировали на подобные заявления Трампа, частично даже критикой, потому что кто-то говорит о том, что Трамп пытается опять увести внимание от США в сторону Европы и заставить Европу разбираться с этой войной, несмотря на то, что он Украину поддерживает тезисно. Тут в том числе Урсула фон дер Ляйен даже вроде провела с ним какой-то глубокий разговор, ну, в том числе о санкциях говорила. Вот хочу тебя спросить об этом. Как ты считаешь, не бросит ли Трамп сейчас опять весь свой гнев и весь свой актив на Европу, сказав, что, конечно, Украина должна выиграть, но с помощью Европы? Ну, я думаю, что у него нет такой опции, на самом деле. А то, что касается того, что Юрий сказал о том, что выступление было скандальным в ООН, я, как человек, который в ООН год проработал, могу это категорически подтвердить, потому что это, конечно, было просто абсолютно даже не скандально, а прям по-хамски он выступал там, и он туда пришел и просто заявил там, что он, по сути, здравствуйте, я ваш новый теневой генсек. И вот этого Гутерриша можете засунуть куда-нибудь, не знаю, в дальний чулан. Ну, кстати, интересно, как вообще Гутерриш дальше будет себя вести. У меня что-то есть такое ощущение, что долго он в этой позиции больше не проработает. Ну, потому что объективно после того, как крупнейшая страна, крупнейший донор, он в том числе, говорит такие вещи, в общем, конечно, к нему серьезно не будут относиться те, с кем он должен взаимодействовать по своей работе. То есть контрагенты в разных странах ООН, в том числе и его собственные подчиненные. И, естественно, те, которые работают в разных странах и являются ответственными за работу, там, за взаимодействие с ООН. Сейчас у него тяжелое, непростое время. Сейчас, я думаю, что сидит где-нибудь и думает, что ему делать дальше. Теперь, что касается Европы, Трампа, да, безусловно, это выглядит некрасиво, когда Трамп переводит стрелки, что называется, да, на Европу и говорит, а что вы пристали ко мне с этими санкциями? Вон Европа у Путина до сих пор нефть и газ покупает. Как я выяснил 2 недели назад. Вот удивительное дело. Здесь все присутствующие в студии об этом знали, наверное, еще 3 года назад. А вот Трамп только что узнал. Нам надо, наверное, к нему в советники записаться. Ну да ладно, я бы, наверное, отказался. В общем-то, оба хороши, что называется, да, и
Трамп и фон дер Ляйен, которая начала говорить о том, что у нас, знаете ли, такая стратегия поэтапного отказа от финансирования путинской агрессии против Украины. Ну, по сути же, мы об этом говорим, действительно, потому что, ну, вот Индия 40% нефти забирают у Путина. Раньше забирала 0% у Путина. Всю эту нефть она перерабатывает в нефтепродукты и отправляет их в основном в Европу. Ну, то есть, если бы, грубо говоря, Европа покупала это все у кого-нибудь другого, либо договорилась с Индией, чтобы Индия покупала нефть и перерабатывала ее, значит, не для того, чтобы продолжалась агрессия Путина против Украины, тогда бы все было бы сильно лучше. Но они вот хотят поэтапно, да? То есть в этом история. А скажите, пожалуйста, сколько этапы должны длиться? И украинские войны тогда, наверное, должны такие сказать, окей, то есть ну, нам надо повоевать еще буквально, ну сколько, 5, 6, 10, может быть, лет. Ну, потому что у Урсулы фон дер Ляйен там этапы. Она хочет, чтобы вот было все без стресса для экономики Европы, чтобы это все было без стресса для европейских граждан. Ну, потому что, ну, смотрите, как так? Бедная Индия купит не за 60, значит, баррель у Путина, а за 63, например, у арабов. Я сегодняшних цен не знаю, но примерно сейчас они такие, да? То есть, и вот разница, на самом деле, в ценах вот примерно такая. То есть, можно купить у Путина по 60, и можно купить на $3, черт подери, дешевле у кого-нибудь еще. Это за галлон, за 160 литров. Из этого мы потом делаем бензин, да? Примерно 100 литров бензина из галлона получится. И, соответственно, вот эти 100 литров, да, они будут дороже на $3. Понимаете, да, к чему я клоню? То есть Урсуле фон дер Ляйен настолько вот жалко бедных, несчастных своих сограждан по Евросоюзу, да, у которых на целый 1 цент может вырасти цена на бензин, что она, в общем-то, думает, ну хорошо, мы лучше будем дальше Путина финансировать, ну пусть он дальше убивает украинцев, но все-таки мы не можем на 1 цент позволить цене вырасти, потому что, ну, это действительно вот так. Вот если по сухому остатку. Но это не говорит о том, что Трамп при этом молодец. Да, Трамп решил, в общем-то, что, в общем, да, я некрасиво выгляжу, я перекладываю ответственность на европейцев, и это жонглирование, естественно, заметит мой электорат. И те, кто меня клюют постоянно, да, то есть мои коллеги по американской элите. Но при этом я сейчас выступлю с вербальными интервенциями. И он вот с этими вербальными интервенциями выступил достаточно жестко на стороне Украины. Но это было сделано только для того, чтобы, соответственно, нивелировать вот этот свой эффект от перекидывания мячика туда. Вот. Не мячика, да, мы в детстве играли в такую игру «Картошка», да, когда доставали ее из костра, когда пекли. И вот перекидывали друг другу быстро, и там какие-то слова надо было говорить, я уж не помню какие. Ну, соответственно, вот он эту картошку кинул Европе, а чтобы никто этого не заметил, при этом сказал, что Украина, молодцы, красавчики, обожаю, держитесь, будем поддерживать. Вот, собственно, примерно так все. Для нашей аудитории я добавлю, что прямо сейчас госсекретарь США Марко Рубио проводит встречу с Лавровым на тех же полях Генассамблеи ООН. Так что, возможно, американская администрация будет перевербована. Это я так иронично говорю, да, о намеках на поддачу влияния Трампом. Но, тем не менее, Юрий, к вам вопрос. Вот продолжил Ростислав тему того, чего хочет Трамп добиться от Европы, отказа от российских нефтепродуктов. И тут министр энергетики США заявляет, что уже сегодня США готовы полностью заместить поставки российского газа и нефтепродуктов в Европу. Вы заработать хотите на этом, Юрий? Вы, я имею в виду, американцы. Да, я как рядовой американец желаю министру Бессенту получить по заслугам. Я, знаете, не самый большой специалист по ресурсам, но понятно, что в этой ситуации он просто не сможет... Смотрите, я наблюдаю ситуацию, большую картинку, в которой мы видим, что Трамп пытается выбить из стран, которые здесь живут по условиям мира, который был создан Америкой, в этом американском мире, но мы теперь решили, что мы будем лучше зарабатывать, если мы будем вместо полицейского, мы будем гангстером. Потому что можно, ну как, уже магазин есть, давайте его не защищать, а крышевать. И вдруг выясняется, что теперь как бы странам это не нравится.
И главный вот этот процесс крышевания не решает проблемы Путина, который продолжает пытаться захватить Украину. Я не говорю, что в Украине все равно, если это полицейский или если это гангстер, но проблема-то есть, а проблема не решается. И проблема решает Украина, при этом проблема разрастается и теперь уже угрожает странам НАТО. И мир меняется, структура вот этого, американский мир рушится, спасибо Трампу. На его месте начинает строиться что-то новое, где мы видим структуру, где есть страны, которые находятся вокруг России, которые работают вместе, и эти страны возглавляет теперь практически Украина, потому что это гарант безопасности Европы, это единственная страна, которая воюет активно. Я вижу выступление Зеленского в ООН, который достаточно эффективно говорит о фактах, о том, что Украина стоит, о том, что у Украины дроновая индустрия, о том, что Украина готова экспортировать дроны. Я надеюсь, что их такое количество, что и до России хватит на всех НПЗ, потому что это реальные санкции, это реальное давление. Но Украина выглядит все сильнее и сильнее. И Европа как бы, смотрит, видимо, что есть Соединенные Штаты, у которых безумный этот Дональд Фредович, а с другой стороны есть Россия. И, конечно, можно всем вцепиться и просить о помощи у Китая, но просто мы видим вот новый мир, и Трамп решил, он всегда же любит за победителя. Помните, когда была вот эта 12-дневная война между Израилем и Ираном, и Трамп ждал до последнего, но когда увидел, как это красиво выглядит по телевизору, понял, что нужно вписываться за Израиль. И когда Зеленский, вот так, как сказал Песков, очаровывает Трампа, то в этом есть как бы глубокий смысл, потому что это же не просто красивыми глазами, а это еще это тем, что есть победа, это тем, что горят НПЗ, это вот все то, что я перечислил, и намного больше. И президент Соединенных Штатов просто хочет быть уже с лидерами. Он не может оказаться полностью за бортом. И он понял, что, приехав на эту ситуацию, посмотрев вокруг, он, видимо, он зеркалит же, он всегда смотрит, на что вокруг него происходит, и понял, что вот такая ситуация, что он просто с США оказывается таким «до свидания, goodbye», потому что вы не решаете наши проблемы, вы великий гангстер, идите и дальше. И в конце концов это приведет к тому, что можно было стратегически и так ожидать, то есть возможное сокращение американского присутствия на мировом масштабе, закрытие военных баз, это как бы все ведет к этому. И это дело рук Трампа, который начал этот процесс, и теперь он набирает силу. Дело рук Путина. И вот Трамп на это так реагировал. Украине, что Украине остается. И в этом смысле просто Европа уже как бы центрифугой затянута в этот процесс, потому что даже Келлог сказал, что территорию отдавать нельзя. Я вот одного не могу понять. Трамп обещал, точнее, или говорил о том, что Венгрия и Словакия могут отказаться от российских энергоресурсов. И прямо сейчас сообщает Сиярто, это министр иностранных дел Венгрии, о том, что Венгрия не имеет намерения отказываться от покупки российской нефти. Даже если с таким, внимание, требованием обратиться к ним Трамп. Ничего себе. Ростислав, что ты думаешь об этом? Ну, это очень хорошо. Венгрия скоро вступит в избирательный цикл, и американцы, я думаю, что никак не будут поддерживать и никаких знаков внимания Венгрии оказывать. И, соответственно, прекрасно, пусть будет так, потому что Орбан достаточно... Так она будет еще более пророссийская или как? Я не думаю, что он будет пророссийским, потому что ложиться совсем под Россию ему тоже не очень, в общем-то, выгодно в плане электоральном. И поэтому, в общем-то, посмотрим, как это все будет. Это прям мне понравится. Если поссорится Орбан с Трампом, то это будет кайфово, потому что Орбан постоянно продавал своему электорату вот эту свою близость мифическую с Трампом. Он все время там хмурил брови, значит, и надувал щеки, что он такой очень важный политик. Смотрите, он сам Трамп мне звонит, я вообще сейчас все с ним порешаю, все будет нормально, не вздумайте никогда голосовать ни за каких европейцев, они идиоты. Ну, а тут, получается, Трамп с Европой как бы более-менее в унисон, как бы говорят в последнее время, как минимум, что-то про Украину. А здесь вот Орбан, который, в общем-то, решил бросить им всем вызов. Я не думаю, что это электорат съест. И поэтому, хорошо, Сиярто выступил мощно. Следующий министр иностранных дел, я думаю, что будет позговорчивее. Знаете, друзья, у меня тут была такая новость всплыла, которую хотелось бы поделиться, потому что, возможно, тут есть
возможный ключик к тому, что можно сделать для Соединенных Штатов, если они теперь давят на дружелюбные страны, то есть хотят им помочь. Вот сейчас вышла новость, что Соединенные Штаты думают о том, чтобы дать заем, swap-line на $20 миллиардов с Аргентиной, потому что там у Миллея большие проблемы, и мы могли бы им дать займы до выборов. Значит, $20 миллиардов. Возможно. Так что почему бы не подбросить несколько миллиардов там в Венгрии до выборов, а там будем разбираться, как их выплачивать обратно. Можно и так. Слушайте, ну там еще и ситуация не очень простая в Молдове, на дружественной Украине на данный момент. Там скоро будут выборы, и, насколько мы слышим из заявлений Майи Санду, россияне запускают максимальное количество акций, карусели, да, как мы с Ростислав с тобой обсуждали. Но хочется все-таки, чтобы, вот, Юрий, вы сказали, есть ли сейчас у Трампа влияние на европейцев, когда он требует от Европы отказаться от российских энергоресурсов? Потому что Урсула фон дер Ляйен может пообещать что угодно, да хоть завтра. Но если при этом же говорят Венгрии о том, что да нет, а мы не будем отказываться, то есть ли у него реальное влияние на Европу? Ну, нет, конечно. То есть, как бы, с одной стороны, дипломатически, экономически, мы самая большая горилла на планете. Вообще, сейчас мы как? Вообще непонятно что. Но, с другой стороны, в принципе, власть политика реально измеряется его поддержкой. А поддержка Трампа неуклонно падает. Потому что все те вопросы, которыми он занимается, сейчас, да, его поддерживают какое-то количество по поводу иммиграции. Потому что жестокость, с которой проводится иммиграционная политика внутри нашей страны, воспламеняет сердца определенных людей. Но, в принципе, у него большие проблемы с поддержкой, тарифы, цены поднимаются, жизнь усложняется. А здесь еще какая-то вот эта вся Европа, которая чего-то от нас хочет. Мы в этой войне никто, мы сбоку бантик. Мы проходили мимо, предложили Зеленскому, так сказать, такси, оказался, и после этого этот сумасшедший Байден вывалил на Украину $350 миллиардов ни за что, ни про что. Хотя на самом деле это было $120 миллиардов, и 90% из этого остались в Соединенных Штатах. Но это детали, потому что теперь президент Соединенных Штатов может катить в сторону, и все, его это не волнует. И вы в Европе должны тратить 5% своего ВВП, иначе вообще даже письма не пишите. Но проблема в том, что когда мы переходим через определенный момент и угрозы, и затрат, но нам США бессмысленно просто не нужны. Я говорю здесь за все оставшийся цивилизованный мир. Но в этом цивилизованном мире, опять же, есть не только Европа, но есть еще и Канада, есть еще Южная Корея, Тайвань, Таиланд, Япония. Достаточно большой список стран, которые объединяют общее ощущение угрозы от этих больших игроков. Поэтому давление у Трампа, ну как, вот он пришел, и все должны были сидеть и слушать его и аплодировать. Это давление, это власть. Ох, это власть, он их держит в кулаке. Но что это говорит о силе Америки или это говорит о спаде влияния Америки? Ростислав, хочу тебя спросить, ну, во-первых, если есть что ответить по той теме, которую Юрий поднял, пожалуйста, тебе слово. Я бы добавил здесь, потому что дело в том, что все же есть чего бояться европейцам от Америки, потому что мы это видели многократно, вот эти все, значит, безумные совершенно пантомимы а-ля «папочка сердится», все в строй, и бежим ему, значит, срочно руку целовать. Но это же не происходило, потому что вдруг все дружно, европейские лидеры, сошли с ума. То есть они все-таки понимают, что у Америки, как у крупнейшей, значит, системы мира, и экономической, и политической, и система еще и так исторически сложилась, связанная с многочисленными другими системами. То есть если вдруг, например, всерьез окрысится Трамп там, на условного какого-нибудь Орбана, у него, конечно, есть миллиард механизмов на тему, как стереть в порошок вообще его вместе с Венгрией, уничтожить ее экономику, сделать там большие проблемы. Ну, слушайте, американцы когда-то Советскому Союзу, который за железным занавесом вообще-то жил и все сам производил, и достаточно был, в общем-то, вещью в себе, умудрился устроить такие экономические проблемы через нефтяной рынок, что Советский Союз, достаточно мощная система, загнулась. А тут какая-то Венгрия, серьезно. Но нет, конечно, если Трамп захочет, что называется, показать гнев Папочкин,
товарищу Орбану, он это сделает. И я думаю, что, в принципе, даже до дела не дойдет, вербальных интервенций будет достаточно. Ну, говорит вот что-то Трамп, например, и попадали все венгерские предприятия в цене, ну, так раза там, во сколько-нибудь, да? То есть, ну, вот так, например. И прибежали тут же и Орбан, и Сиярто руки целовать и говорить, что, прости, папочка, ошиблись. Поэтому здесь, в общем, ну, вопрос в том, как бы окрысится он или нет. Ты хотел задать вопрос? Да, я хотел спросить о реакции Кремля на предложение Зеленского увидеться в абсолютно любой стране мира. Ну, фактически он там и Катар предлагал, и Казахстан звучало как версия, и Турция. Ну, вообще мы про страны демократического мира вообще молчим, там как бы любая. Хоть завтра можно вылетать и общаться. Но, тем не менее, вот Песков сказал, что эти все предложения, они нереальные, эти страны, это, значит, все очень плохие предложения. Ждем Зеленского, дескать, в Москве. Вот почему Путину не полететь в Казахстан, например, на встречу с Зеленским? Потому что Путин боится встречаться с Зеленским, не хочет этого, потому что ему нечего сказать Зеленскому, потому что он трус, потому что он никогда не был в реальной политике, потому что он никогда не выходит из зоны комфорта, никогда не говорит с теми, кто недоволен им. Он один раз в жизни попытался это сделать, я тебе в одном из эфиров это рассказывал, я прям это помню и видел. Он поговорил с женами моряков с подводной лодки «Курск», которую он собственноручно утопил там, и с этих моряков оставил умирать страшной смертью от удушья там. И вот тогда он с ними поговорил, и больше он ни разу на это не решался, потому что он трус. Окей. Юрий, вы что думаете? Вообще педалировать тему встречи Зеленского и Путина есть смысл? Или этого только как бы нужно подыгрывать, не знаю, возможным инициативам Трампа, да или они скоро закончатся? Не будет он эту тему поднимать больше, понимая, что это утопия? Я думаю, что нужно просто рассматривать тему встречи Путина и Зеленского как градусник. Поэтому как мы его засовываем в палату и говорим, что сейчас происходит? Путин говорит, в Москве. Говорит, окей, больной. Хорошо, значит, и понятно. И потому что Путин не готов к миру, и Зеленский не готов к капитуляции. Поэтому, естественно, все эти разговоры о перемирии, разговоры о переговорах звучат либо для того, чтобы ублажить дедушку Трампа, который к тому же еще является президентом Соединенных Штатов, ко всему этому добавок, то есть доступ к ядерному вооружению, так что все там поосторожней. А с другой стороны, чтобы замутить воду, что как бы, о, смотрите, Россия тоже заинтересована в бла-бла-бла и так далее. Мир, русский мир. Все хотят русского мира, а? Нет. Поэтому я думаю, что тема сейчас выглядит такая дохленькая, но она всегда может ожить, чем хуже будут дела идти у Путина. Что выглядит на данный момент на самом деле более вероятно. Потому что мы все знаем, что у Украины проблемы. Черт подери, на Украину напали. Так что тут понятно. Но то, что у России проблема, то, что на России не могут купить бензин, то, что на России горят НПЗ, мне кажется, сейчас по миру начинает загораться как все более и более очевидный взгляд на эту тему. Тут, мне кажется, для ответа Путина Трампу придумали мероприятие, а может, это все было заготовочкой. Хочу, чтобы вы это прокомментировали, коллеги. Наши зрители будут, мне кажется, смотреть этот выпуск отчасти, когда Путин уже будет говорить. Есть такое мероприятие, глобальный атомный форум, приурочено это все к 80-летию атомной промышленности в России, и там будет выступать Путин. Вот он же должен что-то вякнуть, брякнуть в ответ Трампу, опять что-то сказать про военно-технические средства. Ростислав, что ты думаешь? Бункерного готовят, какую ему речь готовят? Ты знаешь, все его ответы на предыдущие какие-то жесткие слова в его адрес были достаточно робкими. Мы помним, как для того, чтобы Трамп не обиделся на его ответ, они специально уехали на встречу Лукашенко лавочку, посадили милейшего пса, диктатора, значит, Беларуси, для того, чтобы картинка была максимально благообразной, чтобы было понятно, что все это не всерьез. И там он что-то такое промямлил про то, что ну, а что вы разочаровываетесь? Не надо было очаровываться. Ну, вот я плохой дедушка. И вот я думаю, что либо ответ будет примерно такой же какой-то, робкий достаточно, потому что все же, вот я просто понимаю, когда вижу эти все новости на
российских вот этих вот, значит, платформах, да, государственных и окологосударственных, я примерно понимаю, какой темник им раздали, потому что я, знаком с тем, как все там это делается. И там не было в темнике мочить Трампа, значит, разрываем все связи с Америкой, не верим больше в перспективу с ним взаимодействия. Не-не-не, ничего подобного. Они верят во взаимодействие с ним. Они все говорят там, что как же так, ведь мы же можем экономически взаимодействовать. Дональд Фредович, вот может быть вы еще подумаете. Пожалуйста, не ругайте нас. Украинцы, смотрите, какие нехорошие. Там вот риторика вот такая. Там нет ничего в исполнении вот этих всех яростных псов там режима Соловьева, Вовы, еще каких-нибудь там, значит, деятелей таких же. Там вот это вот мямление такое. И, я бы сказал, такое еще и уныние. И поэтому, собственно, Путин, значит, пребывает ровно в этом настроении. Потому что в каком он настроении, такой темник этим всем соловьям и отдали. Ждем, соответственно, примерно такого же от него и вялого заявления. Тут эксперты отмечают, что есть символизм в этом событии, потому что атомный форум. Атом – это для России в первую очередь угроза для мира. Слово «мирный атом», мне кажется, сейчас в российской политике не существует. Юрий, а скажите, пожалуйста, способен ли Путин напугать Трампа повторно? Что это за слова могут быть? ГАФ, то есть главный атомный форум. Или государство, правильно? ГАФ, да, вот так можно сказать, ГАФ. Очень вполне, почему бы и нет. Я думаю, что сейчас в мире, особенно в этом регионе, мы видим, что оружие – это главное достижение. Это не новый iPhone, это не новая машина, это новые ракеты. И у Украины сейчас какой-то просто взлет. Мы слышим все время о каких-то новых ракетах. И это же то, чем должен пугать весь мир Путин. Поэтому ему срочно нужно попытаться каким-то образом перетянуть одеяло на себя. И опять же, это ООН. То есть он теперь и выставляет себя как такого Ким Чен Ын на стероидах. Его надо бояться, он самый большой и опасный, а как бы Трамп должен выступать как такой главный крышевающий. Что вы знаете, вы должны все быть под Трампом, иначе вы будете там под Путиным. Выбирайте. И, значит, и Путин теперь должен выполнить спеть свою арию. Значит, прогавкать про свои угрозы, какой он страшный и ужасный, Бармалей, дети, не пускайте в Африку своих детей, и не ходите, не гуляйте. Вот, мне кажется, это так выглядит, такой расклад. Новое оружие, и это, опять же, все подтверждает просто вот концепцию нового мира, в который мы передвигаемся, где выясняется, что России уже нужно догонять всех остальных своими пугалками. Их пугалки отстают от того, что могут сделать с Россией теперь другие. Угу. Окей. Вот еще хочу о чем поговорить. Вот то, что Трамп сравнил Кремль с бумажным тигром, и на это Кремль отреагировал, что вообще-то мы не тигр, мы медведь, а медведей не бывает бумажных и так далее, и так далее. Вот вообще, на самом деле, как ты считаешь, Ростислав, Путин боится того, что Трамп может сделать? Или у него уже есть определенная стратегия и определенная убежденность в том, что американский президент им считан. Особенно после Анкориджа. Многие говорят, что это было действительно для Трампа определенным фиаско, потому что никакой сделки, никакого дилмейкинга не получилось. Вот на данный момент отношение Путина к Трампу какое? Когда я слышу от кого-то из своих друзей о том, что стратегия Путина, Путин просчитал, Путиным считан человек, я думаю, а про кого они говорят? Про того же самого Путина, которого я много лет наблюдал? Или все-таки про какого-то другого, нового, улучшенного Путина? Потому что Путин никого не умеет считывать. Путин – это человек достаточно примитивный, человек, который всегда руководствуется строчкой из песни Высоцкого «У меня всегда в запасе ход конем по голове», а потом бежать куда-нибудь. Потому что это не бесстрашный человек, это совершенно не стратег, это не тот человек, который умеет играть в долгую. Поэтому говорить о том, что сидит такой коварный Путин, значит, великий и важный, и говорит всем своим коллегам: так, этого я считал, мы больше его не боимся. Нет, вот это, конечно, бред. Он трусливое существо, я уже говорил об этом в 1000 стримах. И, значит, соответственно,
Я думаю, что это по-прежнему так и есть. И, конечно, ему есть чего бояться со стороны Америки. Потому что если мерить ходами конем по голове, то у Америки здесь огромное, колоссальное преимущество. И Путину это понятно. Потому что вот есть Америка, у которой экономика в десятки раз больше, чем российская. Ее военный потенциал в такое же примерно количество раз выше, чем у той же самой России. И в России это понимают. И более того, Путин и его подельники, они же примерно себе представляют, что вот эти 5000 боеголовок, которые на бумаге у них есть, да, оставшиеся наследством Советского Союза, они прекрасно понимают, что из них летает. Это по тем докладам, которые им делают, ну, не знаю, какая-то очень маленькая часть, я так полагаю. А еще и они понимают, что в докладах их еще и обманывают. Поэтому они прекрасно понимают, что если случится когда-то какой-то ядерный размен, то они из него точно не выйдут живыми. А Путин, как любой диктатор, он испытывает огромную нежность к своим многочисленным детям, нарожденным от самых разных людей. И поэтому он хочет, чтобы они жили долго и счастливо и после его смерти, соответственно. Поэтому ему не улыбается, если все это вдруг сгорит гений огненный прямо сейчас. Он хочет как-то там договориться, чтобы у них все было норм и после его ухода. Поэтому, конечно, он боится. И, конечно, не будет никакого с его, значит, стороны. Ядерный шантаж-то есть, да, но вот как бы перехода к чему-то реалистичному в этом смысле. Тем более, что у Трампа это вызывает достаточно такую понятную и, кстати, я бы сказал, тоже очень нервическую реакцию. Мы с вами очень хорошо помним, когда Дмитрий Алкогольевич Медведев, значит, заявил вдруг о том, что, значит, броня крепка, танки наши быстрые, боеголовки ядреные, сейчас кнопку красную нажмем. Вы помните прекрасно, что вдруг Трамп на это ответил. И ответил максимально грубо. Он сказал, что если там есть любители понажимать на красные кнопки, то поговорите с аятоллами, как там у них дела, если каких-то из них найдете живыми. Ну и, собственно говоря, конечно, они трусят. И после этого Медведь там объяснял, что не-не-не, Дональд Фредович, я не то имел в виду, простите, без попутал и так далее. Я смотрю просто новости о том, как вслед за кортежем Макрона, который вчера остановили из-за того, что ехал Трамп, сегодня точно так же Реджеп Тайип Эрдоган на улицах Нью-Йорка требует, чтобы его пропустили, потому что опять едет Трамп. Опять стычка президента Турции с полицией Нью-Йорка. Ну, я не знаю, я не помню, честно говоря, таких прецедентов. Хочется сказать, вы что, не можете там в графиках как-то разобраться? Но это просто. Окей. Трамп это устраивает, он показывает им свое место. Это ж с его, в общем-то, хамской точки зрения, это нормально. Вот так выступать в ООН, вот так показывать президентам свое отношение. Конечно, есть возможность разбить потоки. Ну уж едет один Трамп и едет один. Ну, Трамп может постоять 5 минут перед выездом где-нибудь, но не выезжать в это же время. Конечно, мог бы. Юрий, да. Была стычка, когда приезжал Эрдоган в прошлый раз во время первой каденции Трампа, и люди протестовали перед Белым домом против этой встречи, и вышли люди Эрдогана и, набили, так сказать, подрались с теми, кто стояли и протестовал. Так что в каком-то смысле вот такой ответ Америки Эрдогану о том, что в конце концов даже президент Турции будет стоять и ждать, пока президент Америки Дональд Трамп, значит, самый шикарно одетый голый король, значит, проедет. Кстати, возвращаясь к бумажному тигру, это очень интересная идея, потому что это вообще же заявление из 40-х годов прошлого века. Так что напоминает нам о том, где ментально находится наш великий президент. И это было заявление Мао Цзэдуна по поводу того, что эти западные империалисты, японцы и западные, они просто, бумажные тигры, на бумаге они есть что, а на самом деле никто. И теперь Трамп решил вот таким образом оскорбить Путина, что он как бы... Это ведь самое страшное, что боится Трамп, что выяснится, что все его богатства это на бумаге, а потом выясняется, что он бумажный тигр. Поэтому он обвиняет Россию в самом ужасном, что может оказаться для него, что он оказался бумажным тигром. А Россия, конечно, это не бумажный тигр, это раненый медведь. И с раненым медведем надо обращаться соответственным образом. И здесь, мне кажется, вполне правильное сравнение, что это медведь, и тут важность союзников и что они могут сделать. И момент по поводу Молдовы, которую мы так прошли на большой скорости, но там действительно выборы, и спасибо вам, Александр, за то, что вообще подняли эту тему, потому что сейчас нету голоса Америки, нету ослабленные западные вещательные средства, и поэтому мало того, что происходит как противостояние пропаганде, которая там исходит,
исходит от России, а то, что здесь пишут в «Нью-Йорк Таймс», в других газетах, это то, что в Молдове это еще одно естественное место, где Путин пытается, значит, победить на выборах, чтобы его человек победил. Поэтому борьба с той стороны, раненый медведь, продолжает быть очень опасным. Ростислав, если можно коротко, опять-таки про Молдову. Действительно, хочется этой темой зациклить, скажем так, нашу беседу, потому что важно понимать, что 28 сентября, это совсем-совсем скоро, вот Майя Санду говорит о том, что непосредственно Кремлем проводятся сейчас активные спецоперации по сбору голосов, по технологиям подделки голосов. Как ты думаешь, есть ли сейчас ресурс у Молдовы этому противостоять? У меня уже, наверное, с полгода назад появились данные от моих воробушков там в Москве, которые мне рассказали о том, что действительно там прямо целая программа у них там хорошо финансируемая на предмет того, как выковырять Санду, значит, из ее кабинета и сделать Молдову еще одной Белоруссию. И поэтому тогда я начал активно этим интересоваться и, в общем-то, было определенное профессиональное взаимодействие с Молдовой. Я неплохо знаю ситуацию и там. Я знаю, в частности, например, о том, что там нет, к сожалению, какого-то сейчас большого преобладания в общественном мнении, например, вот европейцев во главе с Санду. Да, она, безусловно, проходит в парламент. Да, безусловно, не проходят туда с подавляющим большинством путинисты, но там есть целая большая программа, народу немного, электорат небольшой, и поэтому там они могут нахимичить много. И поэтому для того, чтобы они, вот этот паритет, который там примерно есть между, Санду и Европа, понятно, путиноиды, и еще там посередине как бы те, которые мечутся как бы между двумя стульями. Соответственно, если Санду не будет жесткой в ответ на те фальсификации, в ответ на то давление на электорат, которое сейчас уже идет и будет еще ближе к дню выборов увеличиваться, и, собственно, сами вот эти все карусели будут спускаться. Если она не будет жестко на это реагировать, то она может и проиграть. А реагировать максимально жестко, вплоть до снятия каких-то кандидатов, каких-то партий, потому что всем понятно, что то, что творится с Кремлем, сегодня в паре вытворяют, конечно, люди Додона. Это те люди, которые, в общем-то, не скрывают своей пророссийской позиции и антиукраинской позиции. И поэтому, если там начнется вот что-то жесткое, и когда они будут видеть, а когда ты работаешь внутри выборной кампании, ты понимаешь, что идут процессы фальсификации. Если они это будут видеть, то им нужно будет реагировать максимально жестко, вплоть до отмены итогов, вплоть до снятия прямо за сутки там кого-нибудь. Да? Я думаю, что только так они смогут устоять. Если они будут этого не делать, тогда выборы будут плачевными, значит, для тех, кто за Европу, подвезут людей из Приднестровья, подтащат людей в Москве на голосование, в других странах. И, в общем-то, есть там чего опасаться. Юрию будет последний вопрос. Ростислава отпускаем. Ростислав Мурзагулов, политтехнолог, был в эфире проекта «Акценты». Спасибо тебе, до встречи. Юрий, вопрос. В Башкортостане был удар по предприятию «Газпром нефтехим Салават». Там повреждена установка, была одна из первичной переработки. Серьезная история. В Волгоградской области атаковали нефтеперекачивающую станцию Кузьмичи-1. Короче говоря, за неделю в Астраханский ГПЗ прилетает по российской нефтяной инфраструктуре постоянно. И мы, конечно, не можем быть этому не рады, потому что плохо российской инфраструктуре энергетической, лучше Украине, потому что меньше у России денег на войну. Как вы думаете, вот при всем этом неоднозначном состоянии Трампа и его заявлениях, вот все-таки может он дать Украине зеленый свет, бить оружием, которое Украина по сусекам набирает действительно от всех союзников и свое производит, те же ракеты «Фламинго», бить по российской нефтянке и тем самым лишать Путина денег? Мы видим, что получить разрешение от Дональда Трампа – это длинный, сложный, я бы сказал, в каком-то смысле бесконечный процесс, потому что он будет торговаться и торговаться опять, и пытаться
еще что-то получить за это, а потом еще что-то сделать. Поэтому намного проще то, что делает Украина так эффективно, своим собственным оружием уничтожает российскую нефтянку. Потому что нефтянка, так же, как и дома и квартиры украинцев, не двигается, не бежит никуда, сидит на месте и является очень уязвимой частью этого режима, который решил, что никогда не будет войны на территории России, потому что кто хочет эту территорию захватывать? Ну что ж, просто выясняется, что из этой территории можно сделать еще более большое болото, чем это было до того, и это болото, как так сказать, поджечь. Это не означает, что это болото нужно захватывать или контролировать. Ну, как бы мы теперь все наблюдаем фронт, на котором люди не находятся вообще. Это как бы безлюдная зона, контролируемая дронами. В России такой территории вообще очень много, но потребуется много дронов. Но это просто переход в другое состояние опять этого нового мира, в котором дешевые дроны и Украина имеет шансы на уничтожение российских способностей, и Трамп не может ничего сделать, потому что Трамп, он же здесь никто, он просто так пришел, ну, он поможет. Вот сейчас с венграми будет попробовать позвонить, надавить на Орбана, еще что-то, или там по Индии ударит тарифами. Но он на самом деле хочет уйти из этой ситуации. Это то, что делал всегда Дональд Трамп по жизни. Поэтому у него банкротство. Потому что банкротство означает «я ухожу», это провальная ситуация, я двигаюсь дальше к следующей сделке. А здесь сделки не предвидится. Он говорит уже о том, что эта война будет продолжаться, может, еще долгие годы. То есть он вообще смотрит на это как на что-то, что может быть бесконечным. Зачем ему здесь быть вообще? Поэтому Трамп просто уходит и дает таким образом Украине невероятный зеленый свет, который является для нее большим временем, окном гигантских возможностей, которые приведут к тому, что Россия должна прибежать к столу переговоров. Будем надеяться, что так и произойдет. Спасибо вам огромное. Юрий Рашкин, ведущий YouTube-канала «Рашкин Report», общественный деятель, депутат округа Рок, штат Висконсин, Соединенные Штаты Америки. До свидания. Спасибо вам.